Весной зыряновцев сполошила новость о том, что поднимутся цены на проезд в автобусе. Уже с мая стоимость проезда должна была составлять 60 тенге. Однако пока цены держатся на прежнем уровне. При этом такси теперь стоит 70 тенге. Понятно, что пассажиропоток увеличился, а вот качество обслуживания осталось на прежнем уровне. На горячую линию нашего телеканала поступают обрушения от жителей с жалобами на маршрут номер пять. В отдаленные районы, такие как новостройки гре и на последние остановки по маршруту номер семь, такси, которые ездят по городу за 70 тенге, ездить отказываются, либо значительно увеличивают цену. С опозданиями ездят сюда и автобусы, а жители, устав бороться с пассажироперевозчиками, просят хотя бы оборудовать остановки. Когда будет оборудована нормальная остановка Шостаковича, автобус «Пятерка»? Ходит плохо, и людям приходится стоять под открытым небом, и в дождь, и в снег просим дать ответ. Обращались к Гречушниковой, но ответа не получили. Как пояснила Аким города Лариса Гречушникова, где будут установлены остановочные павильоны, будет зависеть от бюджета. Остановка по улице Шестаковича запланирована на этот год. Жители в голос говорят о том, что пятерка и сотка ездят не по графику и с опозданием. Что касается маршрута номер 7, то здесь зыряновцы рассказывают, что график и вовсе не соблюдается. Причем такие жалобы поступают не только к нам на телестудию, но и в городской Акимат. Мы едем по маршруту номер 7. Последний автобус в 6 часов вечера. Почему так? Как добраться домой с работы? Мало того, что автобус все время опаздывает, он еще ходит один раз в час. Почему администрация закрывает на это глаза? Я, я хочу сказать, что мы их тоже с которыми спускаем, постоянно говорим. Тоже у нас у Лаков не выполняет свои условия. И вообще сегодня уже просто заменить неким. Вот на сегодняшний день, если бы сегодня предприниматели какие-то нашлись такие, заменить сегодня неким. То есть нет того перевозчика, который пришел бы, хотя, в общем-то, мы предлагали многим предпринимателям. Как пояснила Аким города Лариса Гречушникова, выходом может стать маршрутное такси. И, возможно, в ближайшее время такое в Заряновске будет. Есть у нас перевозчики, которые заявили желание, и маршруты такие прорабатываются, именно предприниматели маршрутное такси. Не раз пассажироперевозчики говорили о том, что таксисты – это их главная беда. И именно из-за них перевозка пассажиров в городе убыточна. Нет зыряновских дотаций. Однако почему-то по одним маршрутам налажен график и жалоб нет, а по другим ситуация из года в год не улучшается. Алиса Краскова, Дмитрий Глазев, Служба новостей.